По-китайски разговариваете? Yeah, я прям только одно слово знаю. Да я, честно сказать, даже этого слова э, не знал до того, как вы меня просветили. Ну откуда же вы знаете, что это китайский? Догадался. Я, я, обману... Догадался. Звучит по-китайски как-то. Звучит по-китайски. А -а -а. Ну у вас хорошо развитая интуиция. Да, я когда-то был музыкантом, просто знать Музыкальный слух знаете ли. А -а -а -а. Понял. Угу. Может быть, где-то китайскую песню и там фраза это была. Я не знаю, откуда я это знаю. Mm -hmm. А вы откуда? Фью. Я понял. Я не буду вам голову морочить, я из города Харьков. Так что, если а? ваша ласка, давайте с державную державной. Да, с без... великим задовольствием. У вас просто черно-белое изображение, вы где-то в прямом эфире, или что? Не-не-не. Просто я бачу чорно-біле зображення на екрані. Я, я все вірно, я так я намагався це зробити. А, да? Ну, добре, добре. Там, всі, всі кольорові, а я буду а я буду чорно білий Ні. В Україні існує е блогер Сергій Іванович, і коли співрозмовник його бачить в чат ролеці, він завжди бачить чорно-біле зображення, а глядачі бачать вже кольорове. Правда? Так, да, так що не, не прописуйте особливо. Я, перш... я, перш... перш... я так я себе бачу чорно-білим і запис ведуть також чорно-білим, Але я записую, звичайно. Для себе записуєте чи з якоїсь мотиви? Е, Я все мрію, що е, штучний інтелект дійде до такого розвитку незабаром, що він зможе мені е, монтажити ті речі, які я захочу. Ну, от. Ну Мені цікаво Ну які це речі. Ну, наприклад, вибрати всіх там людей, які там, які там кажуть, певне, там, якісь нацистську ідеологію там сказують, по якомусь питанню. тінь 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 там, тін -тін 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 -тін. Ну, це все проводити, бо зараз це йде просто маса. Там кожний спілкується, там про що хоче. Ну я ну я направляю, звичайно, на тему війни і так далі, ми своїх співрозмовників, але там розмова йде ну зазвичай тем небагато, вони всі однотипні, ну так це переважно, переважно але, але, але все ж таки це люди, і так як в них немає. Чіткого чіткої ідеології, а таке помазане, розмазане постійно. Кліпове мислення, яке виховано телевізором е, так. Вони ж їм дають багато варіантів, щоб їм щоб воно вибрало собі те, що їм подобається. Там бомбілі бомбас, або там ще щось, права і так далі, угу. е, тому да тому хочеться от їх всіх поструктурувати потім. І, і прям якось. І зробити кіно якесь. Так, я, кіно. Я, б, я б сказав, публіцистичне. А з другої сторони, ну, я цим займаюся просто, бо коли мені бабуся розказувала про нацистів там або Червоних а Червону армію, яка прийшла, їх освобождать, освободителі, то я дивувався, думаю, як це може бути таке, а тут зараз. Можу спостерігати це. Ну що вам сказати? У мене на Харківщині мати народилась в 39-му році, і дякувати Богові, вона жива і сьогодні, але е, вона в свої е, роки е, близько 86 років і, е, переживає другу війну. Другу. Е, того села, де вона народилась, ну майже нема вже. ЦАПи його спалили до біса. 43-му Червона армія через польові військомати забрала з села всіх людей, чоловіків з 14 років. А потім всім селом їх ховали через декілька, через декілька днів. Це в якому році? В 43-му, коли Червона армія прийшла. А, Виходить, маму, дідусю, дуже повезло в свій час. Що його німці такі забрали. Він теж з Харківщини. І цей. І він, його німці намагалися вивезти в Германію на роботу. Йому було 14 років, коли війна наступила І цей. і він два рази від них тікав Ну О, це а ж німця. Третій... Я вам розповідаю, як Червона армія робила. Ну, от власне, на третій раз його, його таки забрали там це трудовий пенцлагер. Угу. виходить що, що він лишився живим, да, що його не освободіли освободіть. А, а звідки я, дідусь з Харківщини? Е, я достеменно таки не пам'ятаю, яке це село. Мені здається, чуть ли не з, з пригороду якогось Харкова, але яке достеменно я не буду вас обманювати. Не пам'ятаю. А як ваш канал називається? Ну зайду під. Мене нема каналу. У мене нема каналу. Я для себе це роблю. І коли щось з цього путня вийде, тоді можна буде канал робити. А так люди це роблять доволі та ламповито ну, без мене. І а яким? А яким ви штучним інтелектом користуєтесь? Наразі вони мене всі розчарували. Всі. Ну якісь там є, яким користуєтесь сьогодні, ось на сьогодні. Сьогодні я відмовився вже від GPT, платної підписки, відмовився від C. Шукаю зараз щось. Воно, ну, добре, добре. Так. Добре. Дякую вам. Дякую за розмову. Дякую. Було приємно. Дякую. Мені також. До побачення побачи. Бувайте, здоров'я. Здоров слава Україні. Героям слава. Мог твой син понять. О, здравствуйте. Чого ти так розгорався-то? слуху ли не крыша едет. Уже я смотрю, что ты где-то в блиндаже сидишь? Да, да, да. Все на севере буду. или на Херсонщине? На севере. На севере. А учитывая, что мне написано, что ты из Италии, у меня сразу возникает вопрос: за какую же ты сторону воюешь, Касатик? А я за нашу. А какая сторона твоя? Россия. Ты на севере? Где? Я не скажу, где это. Ну, но нет, это вариантов немного. Говорить. Это Харьковская область или Сумская область. Не-не-не. Рядом а, Прогресс и Воздвиженка. Это Донецкая. В этом направлении. Ну да, Донецкая область. Так как уже это север. На север летаю. На север. Все получается. Север. Ты БПЛА? Да. Я понял, я из Белгорода. Вот хорошо. Что хорошего. Хорошего здесь мало, скажу. Тут тоже есть БПЛА, но не твои. Или твои тоже. Не-не-не, мои я туда не запускаю. Смотри мне. А то мы да тебе. Я... А то мы тебе тут устроим прочухан, как это говорится. Мне, мне нравится ваш. Я не знаю, как это куртка, лапсердак, что это? Ну, лапсердак. Давай ваш... назовем это лапсердак, правильно. Ну, лапсердак мне нравится. Да, хороший лапсердак. Я в нем рыбу ловлю. Серьезно? Ну, конечно. А вы где-то его купили или это как-то. Да ты что, За ну, что, трофей, трофейный, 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 трофейный. Хотели? Конечно. Натовцы в разделе, пацаны. Но мне Базаров. Да, под... мне подогнали. Но... Нет. Ты встречал Натовцев? Я видел только эти их, так скажем. А наши встречали. И... Косвенные, косвенные признаки, так скажем. Я же работаю удаленно, я в полный контакт не вхожу. Да, понимаю, понимаю. А как это ты выходишь в эфир с точки, с взлета? Командование тебе голову не намылит. Вот поэтому у меня Италия. Ты с Старлинка? Или через VPN? Старлинк, да. Старлик, VPN? Starlink, Starlink, VPN. И Старлинк, и VPN, да. Да. Понимаю, не ну, да. да, да ты правильно, ты защитился, спору нет. Зов, зовут нет. Ты тебя как касатель. Меня Александр. А меня Степан. Степан Андреевич, ну, немножко У меня, кстати, отца Степан зовут. Тоже Андреевич? Нет, он Александрович. Нет. Я нет. Александр Степанович, он Степан Александрович. Слушай, какие креативные родственники у тебя должен да, с, да. богат, с богатой фантазией. Сергей Сергеевич я, я Серг... сына Сергей Сергеевич Сергеев. Назови уже я Александром, так... чтобы уже все были. А, а фамилия Степанов, наверное. Нет, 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 нет. Фамилия другая. Александров. Нет. Ну должно, но ну, я должен Я думал, мне повезет. Она, а вы историю хорошо знаете плюс-минус? Ну, в пределах школьной программы. А, ну тогда... Ну, может быть, это еще это институтская. И, и, ну, в мое время историю КПСС изучали в институтах. А, в общем, моя фамилия произошла, получается, когда сжигали евреев, они начали покупать немецкие фамилии. Вот. Отсюда, отсюда выкупили немецкую фамилию, получается, один еврей. Потом женился на одной из э, жительниц Украины, на, скажем, на тот момент. В смысле, на ну, тот момент? как Что ты имеешь в виду? Ну, я не знаю, как это произошло. Смысл в том, что у меня моя прабабушка Царство Небесное, она была кулачка. Ее раскулачили отправили в А блин, откуда она стат, родом? Короче. Она родом была из как раз таки... Ну, то есть Украина. Да, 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 да все правильно. А с другой ну, стороны, вот, по да. другой линии ты немец, получается? Или еврей? Нет, по другой, по другой линии я вообще казах, если смотреть так. Тогда не понял. А при чем тут, если... тут? Евреи покупали фамилии немецкие, ничего не понимают. А вот, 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 это отсюда и пошло. Индии здесь был такой, так скажем, усадьба в честь нашей фамилии. Это была усадьба моего, получается, прадеда, как я понял, короче. Вот. Короче, тут все максимально запутано, но. Даже где-то здесь есть, короче, сопка. Я пока не знаю, где ну, в чем, ты совсем не я... русский, другими словами. Я метис, я конкретный метис. Ну, у меня... Русского Но... в тебе ничего нет, получается. Ну, только гражданство. Только гражданство. <связывая> ну, и дух, я не знаю, как это сказать. Да, да. <связывая> ну, дух у нас такой еще. Это мы можем. Вот. Кровь, да, кровь намешанная. Я прям жесткий метис. У меня и евреи есть, и поляки есть, и украинцы есть, и есть еще немцы, я, насколько я помню. А... Да, да, в принципе. Еще много каких-то, но я и так подробно не вникал. А в каком-то звании? Я звание? знаю то, что... А? В каком-то звании? Сержант. Молодец. Это ты пришел по мобилизации или по контракту? Нет, я отучился, мне 18 стукнуло, получается, как раз получилось так, что я закончил учреждение свое и пошел в армию. Вот я с детства просто в погонах хотел ходить, думал на гражданке как-нибудь себя устроить. Ты кадет, что ли? Нет, почему? Нет. Нет. 18 ну, ты лет. Так называешь учреждение? А, там частное профессиональное учреждение, юридическое. А, um, ты юрист. В да. Специальность правоохранительной деятельности. Ну, это не юрист, это правоохранительная деятельность. Ну, это, так скажем, лазейка попасть э, в правоохранительные органы, так скажем, более лояльно, так скажем, чтобы это. Специальность правоохранительная деятельность с юриспруденцией связана очень косвенно. Как, примерно ну, как да. работа ППСника с работой следователя. Ну, то есть никак. Да. Ах ты ж твою мать, а? Жаль, жаль. Зервался.